Чувствуйте потихоньку. Это мы костер разжигаем на Лига. Ой. Поздравляем всех с праздником Лига, друзья! Желаем всем здоровья, счастья, благополучия, мира и добра всем! А мы здесь возле дома. Слышите, как лягушки квакают? А здесь у нас сухие обрезки всякие от яблонь были. В основном от яблонь, от груш. И это мы всегда скапливаем на Лига и сжигаем.